Так, всем привет! Сегодня 5. Вот такая погода у нас. Сырость. Слякоть. Ну, все равно придется открывать птичку. Шевелить. Вот так ставим. 5.02.2024. Хоть и дождь идет. Ох и погода, не знаю, видно вам так? Я слазю. Видно вам? Ох и погода ужасная. Дождь идет, вот смотрите, фигачит, чтоб камеру не не испортить. Решил по крышу поставить. Дождик идет, сырость капитально. Уже под крышу убрал, чтобы вдруг что не замочить. О, те пошли хорошо.
И пошли хорошо. Видно? Вон они ж. Хорошо пробили. Дождь идет. Все знают, в принципе, с Ростовской области, все местные. Какая сейчас погода? Дожди стоят. Там, по-моему, на всю неделю. Вот такие вот дела. Под крышу. Видно их? Столбиком разложились. Ладно, пусть снимает, пока некогда. Так, решил вам показать немножко. День не потерять. 5.02.2024. У Минина. Вот примерно 22-23 штуки осталось в небе. Вот так примерно. Дождь идет, пришлось под крышу спрятать камеру.
Да, Ксюш, какая красота. Ксюш. Да, саду. Как было у тебя? В этом камера стоит, снимает. Я вижу. У тебя так было вчера? Ну как у те дали. Да? А у тебя так же? Да, Вчера. Да? Вот я на работе был, Ксюха открывала. Говорит, веселье шикарно. А вон там подальше есть. Дождь идет, подлец. Это не так уж и удобно фиксировать, вам показывать. Пусть летает. Пока надо кофе купить. Там их прилично, смотрите. Там и выше есть, и ниже есть кадляк. Полеты по дождю, ребят. Простоев не должно быть. Чтоб птичка была в форме всегда. Не должно быть простоев. Так, сейчас надо отрегулировать. Там мне пишут в комментариях, там что-то не умеешь снимать. Или не так снимаешь. Я им написал, покажите как надо. Чего вы там воздух гоняете? Заходишь на канал, блин. А там, блин, моль повесилась. Вам типа говорить нечем. Не понимаю. Воздух гоняет, блин. То не то, то не то. Я ж пишу, покажите как надо. Покажите, будем по вам учиться, будем снимать как надо, как вы, как там организовывать, как вы там делать, допустим, как вы, лучше, чем сейчас. Я ж не отказываюсь, будем работать как положено. Только показывайте, рассказывайте как надо. А я захожу, канал пустой, там моль повесилась. Что смотреть, где учиться, у кого учиться, где брать уроки? Если я не так снимаю, что-то делаю, там, не так организовываю. Покажите как надо. Встаньте уже наконец с диванов, выключите на кнопку телевизор и покажите как надо. Зачем воздух гонять? Я уверен, это пишут те, кто в жизни не занимался никакими организационными вопросами. Просто называю их как компьютерные, компьютерные, клавиатурные, телефонные, клавишные, кнопочные эксперты диванного происхождения. Есть такая фраза, запомните, там мне сказал один мудрый взрослый мужчина, бизнесмен, который ни от кого не зависит, чисто от самого себя. Вот он мне сказал такую штуку. Сергей, раз и навсегда запомни, никогда не нервничай, ни на кого не обращай внимания. Ты пойми одно. Те, кто лучше нас, им просто не до нас. Понимаешь? Вот и все. А те, кто хуже нас, вот почему они вот
всякую фигню там пишут, говорят, слухи пускают. Ну, всякий бред. Воздух гоняет просто без всяких либо фактов. Вы поняли, о чем я говорю. Вот, полеты во время дождя. Город Сальск, Ростовская область. 5.02.2024. Птички мои. Вот они на две кучки разделились. Мои ляльки. А дождь фигачит, пипец. Пришлось спрятаться под крышу. Молодцы мои работяжки. Мои лялечки любименькие. Красиво, плавненько. Что еще надо? Просто ляля. Южный привет там Димасику, всем там. Димасик, полеты во время дождя. Дождь фигачит. Ты сам в курсе, глянь, какая погода. Вон они, ляльки. Кучка ниже, кучка выше. Димасик, посмотришь. Южный. Вот ветерок. Прям сильный такой, порывистый. Кучка молотит. Под дождику. Кучка молотит под дождику. Выставка в Сальске. Каждая последняя суббота месяца. Еще раз напоминаю, мало кто перезванивает, спрашивает по 1000 раз. Выставка в Сальске. Каждая последняя суббота месяца. По адресу улица Аэродромная, 1. Начало 8:00. Каждая последняя суббота месяца в городе Сальске. По адресу улица Аэродромная, 1. Вся информация на канале. Не забываем подписываться, нажимать колокольчик, чтобы приходили вам оповещения о новом ролике. Чтобы вы были в курсе всех событий. Николаевский голубь, прежде всего, это голубь, птица мира, птица неба. Так что николаевские голуби должны быть в небе, а не трясти хвостами. Как там все у ютубе говорят. Гонщики. Полетики по дождю.
решил вам заснять. Только сегодня утром с поездки приехал. Алику позвонил, говорит, я уже к дому подъезжаю. Говорит, никак. Буду видео смотреть. Я говорю, ну я все равно открою птичку. Тренировки должны быть. Вот Алекс, смотри, дождь лупасит, птичка в небе. Алек Базов, Альберт. На нашем голубидроме, плиточный завод. Ивану Ивановичу привет, там, хозяину базы. Всем огромный привет. Кто гоняет, кто парует, у кого подборка пар. Всем привет. Мы тоже подбираем пары, видите? Летчик к летчику, как-то так. Высоко, красиво, на месте, бескружно. Так и должно быть. И самое главное, чтобы дома садились ваши голуби. Вот что самое главное. Красиво, высоко, стойко, долго. И самое главное, чтобы дома садились. И птица уже перелетает. Вся мокрая. Дождь лупасит. Пятое, 02/2024. Да, в такую погоду никто собаку не выпустит. Не то, что там о чем-то говорить дальше. Приятно читать на канале адекватные комментарии адекватных людей. Я там неоднократно уже говорил об этом. Кто хоть что-то соображает в голубях. Так, последние выпадают. По дождю 25 минут с головой хватит. С головой. Все. Всем удачи, всем здоровья крепкого. Не забываем подписываться на канал, нажимать колокольчик, чтобы вам приходили оповещения. Все. Всем удачи, всех благ.